вышло немножко. Ну, погода, конечно, плохая. Я сегодня в 6 часов встала. Вообще сегодня плохо спала я. Плохо сегодня спала. Это в ванне вода, это пищит. Ну, льется она там, пищит, кран пищит. Я, наверное, 125 раз вставала, чтобы закрывать. Но не получается. Вот какой ветер на улице. Котята за мной. Котята за мной. В 6 часов встала я. Уйдите, господи, идите. О, ветер какой сильный. Вот бегают мои кошки. Они радуются, когда я выхожу. Они радуются. Радуются они. Нос заложен у меня что-то, наверное. Ой, ну кошки мутные. Ну иди ко мне, иди. От меня не отходит. Не отходит от меня. Иди. Красотуля моя. Красотуля ты моя. Бегают. Это ручной, прямо на руки постоянно просится. Ну что ты? Зая моя. Зая моя. Гуляйте. Ой, пойдемте. Сонька тоже от меня не уходит. Что ты? Сейчас накормлю вас. Сейчас накормлю. Подождите. Сейчас накормлю. Девки сумку оставили. Девки сумку оставили. Надо отдать им. Сегодня 18-е. Все уже. Сегодня уже 18-е. 4 месяца. 4 месяца. Вчера обратно написала. Ну, ночью написала. Не ночью, а когда закончила с этими эфирами, непонятно было. Это, оказывается, вот это, кто писала, Юля, это, оказывается, Таньки бывшая подруга. Ну, короче, я так и не нашла, где. У меня функция-то есть в телефоне. И в телефоне в том забанены. Но там все пусто. Я не понимаю, куда все уходит. Вчера после эфиров я спать-то не ложилась. На кресло села. Написала обратно в Следственный комитет. О, что делают. Ой, ну деловые. Ну, вот этот котенок, это такой мудной, он ручной. Одного отдали. О, холод какой. Ну, как осень. Осень. Ай, чего? Что? Что вы, мои зайки? Что вы, мои зайки? Ай, сейчас, подожди. Сейчас я им молока налью. Молока налью. Во, холод. Ай. Чего?
такие делишки. Пипец. Ай, что? Около меня стоят. Походу, конечно. Ой. Ладно, давайте. Подышала воздухом. Да ладно, я не буду вот это вот. Чего мне стесняться, правда? Это не я виноват, это он. Это ему нужно быть стыдно. А мне, как вчера вот Зина сказал, что тебе стесняться? Ходи и все. Это ему должно быть стыдно. Естественно. Ему должно быть стыдно. Ну что, около меня трутся. Ну что вы, мои сладкие. Видно вас? Ой, ладно, давайте я потом еще.